Вчера у нас было занятие по контрактам души в школе кармологии Марины Хмеловской. Что такое контракт-договор? Надо это понимать. То есть вы когда устраиваетесь на работу, вы подписываете и контракт-договор, смотря куда вы устраиваетесь. Там описаны все условия, как вы будете работать, какого по который час, какая у вас будет оплата, что именно вы будете делать, как вас будут награждать, как поощрять, как наоборот наказывать, какие штрафы, полностью все. Если же вас приглашает какая-то иностранная компания, то там еще дополнительные условия. Они оплачивают проезд, они оплачивают вам транспорт, они могут оплачивать учебу ваших детей, ваше жилье, то есть все зависит от того, какой именно контракт, куда вы устраиваетесь. Точно так же, точно так же, мы, когда приходим на эту землю, мы заключаем контракт души. То есть наша душа приходит на эту землю не просто так. Она приходит в определенную семью. С мы там что-то получим хорошее, 100%, но мы также и получим стрессовые ситуации. И мы сознательно шли в эту семью для того, чтобы именно у этих родителей мы чему-то научились. Я знаю очень много женщин, которые с мамами вообще контра, полных. Но вы по ней должны понять, что вы когда вышли сюда, вы именно... Знали, что вы придете именно в эту семью. И мама вам подсвечивает подсвечивает, что вам надо в себе изменить, как себя э, реконструировать. Такое слово подобралось трансформировать. Точно так же у вас будут дети, и вы, вот, исходя из того, как вы понимаете, теперь что вы из себя представляете, как воспитываете. Точно так же дети приходят не просто так, они вам помогают трансформироваться. И вот благодаря тому, что э, матрица судьбы, мы уже знаем, как это делается, разбираемся, показывает, как именно воспитывать наших детей, не их воспитывать. Я неправильно сказала, но специально говорилось. А мы должны себя воспитать так, чтобы ребенок был таким, каким ему, в общем-то, по той же матрице уже ребенка, вы видите, он может стать. Вот понимаете, я раньше, мы вот с Алисой раньше изучали по другой схеме матрицу судьбы. И там я знала, что первый, ну, первый контракт, это я вчера узнала, что это первый контракт. Я знала, что есть детская-родительская карма. То есть ты приходишь именно в ту семью, которую тебе надо отработать. Те долги, которые ты должен решить в этой жизни, то как раз в эту семью ты попадаешь. Но вчера я вообще феноменально узнала новость о том, что мы теперь знаем, как себя менять. Як себе менять для того, щоб наші діти жили краще, як себе менять. Я потім примеры приведу. Зараз я так много слово. Так, я повністю згодна. Я теж вчора була, можна сказати, шокована цією інформацією і цим новим свіжим поглядом на те, як розкривається матриця долі. Да? І тепер ем, виходить, що ем, ми, кожна людина, має. Від... Вісім контрактів душі, вісім. І е, можна пропрацювати ну, будь-яку сферу по цим е, контрактам душі. І я повністю згодна, що я була теж дуже здивована тим, що оця дитячо-батьківська карма це саме перший контракт, і, е, е, що він має. Е, що мене вразило, що він має е, таку потужну силу. таку потужну силу змінити себе настільки, щоб стати, наприклад, ідеальною мамою, Для своїх дітей да що це означає? Не це не означає, що треба все дозволяти дітям. Ні, ні, ні. Це означає, що треба допомогти максимально комфортно, ніжно, легко, правильно розкрити потенціал своїм дітям, не наробити їм психологічних травм, не, не там не не, не не пригнічувати, не закривати їхні таланти, а навпаки, відкрити їхні таланти, відкрити їхню душу, відкрити їм шлях і. дать им любовь, разумение, поддержку, чтобы они легко шли по жизни. Так, это очень добре. Я хотела привести пример. Как раз у меня старший сын, а младшая дочка. И вот, когда родилась дочка, был интересный момент. Все эти сына я воспитывала, как воспитывали меня. Ну, ну не совсем так. Мне многое не нравилось, и я э, шла от обратного. То есть по-другому подходила. Но когда родилась дочь, вообще все изменилось полностью. Мне пришлось менять свое мышление, потому что у нее прямо с детства там были определенные физические такие тонкости, которые э, меня заставили по-другому. Ну, например, она манную кашу не ела. Меня воспитывали на манной каше. А, я сына тоже с этой кашей. И вот когда дочка родилась, это же, знаете, это давно было. А вот. А врач, мы жили на первом этаже, врач каждый день приходила, я говорю, она не ест манную кашу. А говорит, надо давать, давайте с яблоком. А яблоко ест тертое? Я говорю, да, яблоко ест, давайте с яблоком я опять она, и вот она проходит мимо, детские врачи тогда еще бегали, не знаю, как сейчас в Украине, бегали по детям, по квартирам, и она все время мимо нашего подъезда, ну, не подъезда, мы там прямо на первом этаже жили, пробегала и так в окно постучала, я открывала, говорит, ну что, сегодня ела Малюк? Я говорю, нет, не ела. Она говорит, яблоко добавляли? Добавляла. Она говорит, давайте так, пополам, пополам яблоко, пополам кашу. Ну, в общем, это было интересно. Значит, она ела, когда яблоко было в основном процентов 80-70, а кашу чуть-чуть. Когда я начинала уменьшать 50 на 50, она все это выплевывала вообще полностью. А маленького же ребенка не заставишь, да, вот это вот. А, что значит заставишь? Вообще сейчас другой подход, по-другому понимаешь. И мне пришлось перевоспитываться. Потом было такое, что, ну, моя мама меня как воспитывала, запихивала вот эту еду, надо же, надо же есть, знаете, это голодовка, в которую она там еще родилась и которую переживала после войны, голодовку это же надо накормить ребенка, это же обязательно, у нас прям такой пунктик в голове, накормить. А получилось так, что дочка подросла немного больше, и а, если я вот надо покормить, Готовлю ей там что-то, она, я же готовила, продукты уже нельзя выбрасывать, да, вот это же еще, еще, один пунктик, нельзя выбрасывать. Ну, вот. Я ей вкормлю это, она вырвет, Понимаете? То есть изначально она меня воспитывала. И пришло все очень быстро к тому, что я поняла, что она может есть только то, что может, а все остальное нет. И я старалась уже готовить. Сыну готовила одно, потому что он не любил там мясо, он любил овощи, а дочка наоборот. Вот, ну, то есть она овощей мало там употребляла. И я, да, я готовила на двоих потому что это мама, а мама так это. И, и я себя перевоспитывала. Может, пусть ест. И вот я помню, отдаю там на какой-то день маме своей, свою дочку, она говорит, ой, она, ты не умеешь кормить, ты не умеешь, ты плохая мать. вот это вот. Она у меня все съела. Через полчаса звонит, и она все вырвала. Я же тебе говорила. Говорила, не надо заставлять. Только то. Понимаете, вот она перевоспитывает меня. И точно так же все наши дети, знаете, это же самый простой пример, который я рассказывала, а этого очень много. Ларочка, я так опять много захватила внимания. Расскажи, пожалуйста, что-нибудь своего примера. Да, в нас так само було. Наприклад, коли е, я проживши своє дитинство, да і зробивши там якісь висновки, що ага, це мені не можна, це мені не можна. Постійно, якби ну не в їді в мене були обмеження, а в мені нічого не можна було. Да, там не купували, бо там немає грошей, наприклад, або батько вважає, що це тобі не треба. Ну і тобто, в мене були другого плану трошки обмеження. Так я інтуїтивно, слава Богу, що я прислухалася до своєї інтуїції і своїх дітей я виховувала навпаки в. Mm -hmm. <laughs> Якби как бы, майже... Все дозвольне, все майже все дозволеність. Я не напружувала, я дозволяла навіть малювати по стінам. Мені було не шкода обоїв, мені було не шкода, не шкода меблів, підлоги е, бийте по стінам м'ячами. Ну от все дозволяло. І е, е, в мене діти, от мені подобається, що в мене діти не виросли такі зашугані, як я. Да? Оце не можна, тому що ой, це можна розбити, ой, там і ти ж кожен раз ти вихватуєш за щось. Да? Те, те, хто щось зробила неправильно, те не те, і тебе сварять. Мої діти виросли, вони не бояться щось там поламати, щось розірвати. Да, вони цінують, особливо те, що вони, наприклад, там щось певний час хотять, наприклад, збирають гроші, да щоб щось купити, але отакого такого трясіння. І напруги такої, мені здається, що в них немає по відношенню там, до речей, чи, наприклад, кудись піти чи кудись поїхати. Я дозволяла і до нас приходити подружкам на ночовку, наприклад, і, е, і до сина також. І так само я дозволяла моїм дітям кудись йти. Там, наприклад, да? Подружка живе в сусідньому будинку, в дочки, наприклад, і вони устраюють ці піжамні вечірки. Все, я дозволяла, і, і вони щасливі, і я щаслива. Тобто е, е, моє дитинство. Мене перевиховувало в такому плані, що я не тиснула на своїх дітей. Не тиснула. я Коли вони поступали в універ, я теж казала: куди хочеш, це твоє життя, що подобається, пліс. І таким чином тиску я не ну, не створювала. І це теж важливо. Бо бо І... я Бо я могла, могла, мені хотілося, чесно признаюся. Мені хотілося, щоб діти робили так, як я хочу, але я розуміла, що це тільки гірше. Это же вот и как раз и есть, чему мы должны научиться, когда воспитываем детей. Это и есть детская родительская карма, с которой мы пришли на эту землю. Я еще чуть-чуть хочу привести пример, потому что просто не знаю, как с людьми работать. Рассказываю, есть много женщин, вот я чуть-чуть зацепила, -чуть это что у них контракт, они а с мамами. Понимаете, контрах. И вот, не знаю, вот человек не слышит, я пробую донести информацию, а она не слышит. То есть вот все, она мне плохо сделала, и, и все. А мама то на самом деле высвечивает, какая ты была по отношению к ней. И если ты сейчас со своей мамой не общаешься, ты понимаешь, какие семена кармы, ты же первый контракт, вот основной, э, вернее, он не основной, они все равноценные, но... Э, осознать это надо. И как оно выливается сейчас у этой женщины? Она папу любит, а маму вот просто в контракт. Она же отрицает себя, потому что мама на 50% ты, папа на 50% ты, и ты половину себя просто отрезаешь как бы. И неудивительно, что у этой женщины при каждом новом любовном романе возникают болезни, которые чуть ли не к смерти ее приводят. Там прямо разрушение полное идет в организме. Знаете, еще, да, вот это же вот завязано так. По здоровью на самом-то деле можно определить, что ты какую свою кармическую задачу, какой контракт ты не выполнил. То есть ты записал договор в вот, какую-то компанию, да, и ты не выполняешь, и тебя могут оттуда выгнать, вычеркнуть без денег, без ничего. И в жизни точно так же. Уже тебе показывают. Слава богу, выжила. Слава богу. Так Понять надо, что надо маму принять, а не отрицать ее постоянно. Это вот настолько важно. Это я так увлеклась, а хочу сказать, что кроме этого... Вот контакт... можно, можно я вставлю трошечки? И это действительно так, потому что очень много, не только женщин и мужчин тоже, то есть все люди, да? вот, ну, по крайней мере, все клиенты, с которыми я общаюсь, и я такая це я не то, что там свята, я тоже такая, да? мы не видим Ми бачимо, ми не бачимо ту маму й папу, які вони, да? ми бачимо тільки із з точки зору своїх обід. Але вони ж це наші, наші дзеркала, наше відображення. І замість того, щоб подумати, а яка та мама, яка той папа, да? подивитися, що це за людина, що вона робить, чого вона так себе поводить, що вона транслює, і знайти це в собі, ми цього не робимо. І це як сніжний колонк. Растает и нарастает. Это мы рассказали вам про первый контракт души, а их намного больше. Мне очень понравилось, что когда мы рассматриваем э, накопы это те свойства, которые э, в своем роду накопы человек, как-то А опыт. Да, опыт, которые мужчины из мужского рода, женщины из мужского рода, мужчины из женского рода, мужчины, э, женщины из женского рода, понимаете, они все подсвечивают нам, наши же э, вады. Мы вчимося украинскую мову, и тому я так, я разговариваю завжди российскую, и у меня, выходит, ну, не хотела бы говорить на суржике, просто вот как бы я вхожу в тему на украинском языке, это первый раз, когда я учусь на украинском. Вот. То есть вот те качества, которые есть в роду как у женщин, так и у мужчин, они вот там второй, четвертый, да, шестой и нет, пятый, пятый и седьмой, это как раз ну, вот те родовые схемы, которые они есть, и их надо принимать и осознавать. Вот, например, простой пример я приведу из своей жизни. У меня по маминому роду там получилось, что мужчины очень рано или умирали, или погибали, или их убивали. Вот и женщина тянула детей, всю семью на себе, и она на себе экономила. Понимаете, как себе в последнюю очередь. Сначала детям, да, вот кому-то, а потом привыкаешь и для кого-то, а про себя забываешь. И это то первое, что я осознала, нельзя экономить на себе. А у меня тоже так же, мама же на меня как бы автоматически, понимаете, вот она жила так, и я это восприняла. А теперь я Понимаю, что моя дочка, она это тоже у меня взяла. Но слава богу, у нее хватает ума, но она правда, вслух произносит, я же зарабатываю, я могу на себя потратить, потратить. Я могу себе удовольствие принести, видите, даже потратить такое слово, которое оно уже свидетельствует об вот этом вот экономии на себе, да, вот. уже в самом слове, То есть, когда человек говорить даже уже понятно, какие у него мысли, какие у него внутренние убеждения. И она позволяет себе, чем больше она себе позволяет, тем больше к ней деньги приходят. Вот какой интересный момент. И мы не воспитываем детей, мы сами становимся такими, Ну ты меня же дошло уже только сейчас, когда уже у меня внуки, да? Но другие же могут раньше к этому прийти. Раньше. Ларочка, какой у тебя там пример или що ти хочеш сказати по цьому поводу? Так, е, да, я би, я знаю, знаю, що хотіла би сказати? Я би хотіла сказати е, таке, що люди добрі, дивіться на своїх батьків, вони вам транслюють вас же. Вас же. І якщо, наприклад, ваша мама чи ваш тато якось поводиться не, як, не так, як ви думаєте, да, приносить там якісь страждання чи біль, чи не, не, не розуміють вас, не підтримують, то подивіться, де ви так само проявляєтесь, бо ми зазвичай бачимо в інших себе. Просто це не усвідомлюємо. І от коли ми сердимося на маму, що ой, мама нам, наприклад, там не приділяє уваги, або мама нам від не віддала там, то, що ми там Зраховували, або мама там контролює, або мама там, я не знаю, бурчить все время. А ти яка? Подивись, яка ти, да? Подивись на себе, і е, якщо би отак от розбирати із точки зору. Що весь світ це відображення мене? У нас би було набагато менше стресів, сварок, в нас би було більше любові, в нас би не було такого негативного настрою і в своєму власному житті, із оточенням. Да? І тим більше, от, наприклад, якщо до, до Людочки, чи до мене, чи до будь-якого кармолога, до якого ви там хочете підійти і запитати, що а для чого мені ця ситуація, чи для чого там, чому в мене не складаються стосунки? І якби люди зверталися до себе да, за допомогою кармологів, розбирали свої проблеми, і вони б побачили, наскільки ну, можна в рази покращити своє життя, якість свого життя і радіти і бути щасливим. Ще раз підкреслю: вісім контрактів да, кожна людина має вісім контрактів долі, вісім. І а це фактично більшість наших сфер життя. И это хорошо, что мы сейчас имеем этот инструмент для выправления, для, так сказать, для трансформации. И, пользуясь моментом, хочу сказать, что э, для многих это тяжелая информация разобраться в карме, хотя обращайтесь. Но я специально создала курс. Э, как полюбить себя? Курсы для женщин. Специально, вот буквально в ближайшее занятие, которое будет, оно будет заключено в том, что, смотрите, чему именно. Мы очень часто в детстве ждали, что нас родители поддержат, а они этого не делали. Мы ожидали от них что-то, а они этого не делали. И вот прямо первое занятие будет, мы будем искать опору, внутреннюю опору у себя. Я знаю, как это делать. И поэтому я буду давать другим чтобы они нашли в себе эту опору вот, и смогли э, дальше не зависеть от тех детских травм и обид, которые у них внутри есть. Поэтому, пожалуйста, там э, в профиле есть у меня как э, перейти, присоединиться. Пожалуйста, заходите. Э, первое занятие. Там вообще уже люди общаются между собой, скрывают свои травмы, и мы их будем все прорабатывать. Поэтому присоединяйтесь. Пользуясь моментом. Да, курс. Я тоже бачила в твоей группе и э, полайкала Дуже цікава інформація, дуже класний курс. Це, це просто ну продукт шикарний. Дякую. Дякую. Тут пишуть нам е, е, такі гарні поради, підказки, миру вам здоров'я навзаєм, навзаєм Дякую. процвітлення. Все, що ми робимо, це тільки для того, щоб люди всі змогли прийти, і навіть всі живі істоти могли прийти до найкращого свого життя і позбавилися страждань. І на цьому, Ларочка, ми закінчуємо наш ефір, бо і так 20 хвилин пройшло. Дякую тобі. Дякую, Дуже дякую. дякую Людочка. дякую. Класний ефір. Дякую. Пока-пока.